Там бухалы, блядь, ну, Марибо, ну, как бы. Всем здрасте. Решил записать небольшой ролик. Значит, зазвенели суппорта. По дороге слышно, как хреновая брычка едет. Болезнь многих автомобилей. Как проверить? На ходу по кочкам легонечко придавить педаль тормоза. И если стихло, значит однозначно направляющие разбиты. Как вылечить? Значит, самый надежный способ выточить новые направляющие. Мы отдаем токарю, он поправляет эти отверстия, вытачивает новую плотненько направляющую. Иногда еще он, сейчас покажу, на верочку делает вот так. Нарезает канавки и ставит еще резиновые колечки. Вот. И тогда все затихает и отлично все ходит. Всякие пружинки, которые натягивают саму скобу, все это фигня. Это ненадолго. Так что такой вот видосик. Так, вот таким макаром устраняет стук суппортов на Део. Ну, не очень, мягко скажем. Самый простой вариант, конечно, но самый меньше эффективный. Так, вот таким мажем направляющие. Отличная вещь. Иначе остальное все высыхает, как суется. Шруз, что литол. А вот это вот не боится температуры, отличная смазка. Смотрите, как ребята умеют ездить. Европейские украинские дороги. Как так можно? Я даже затрудняюсь и сказать, чтобы так какую-то яму надо хватнуть. И резина же еще бомбезная. Ну, умеют ребята, умеют.